Всем привет, с вами я, Егор. В метели вышла новая маска тыквы. Сегодня мы будем ее получать. Как его знает? Может быть на 2 части, потому что мне что-то кажется, это будет долго. Ладно, начнем. Начнем с первой главы. Я знаю то, что в каждой главе будет по 5. Так, сделаю чуть погромче. Конченая реклама. Ненавижу рекламу. Кто не любит рекламу, поставьте лайк под этот ролик. Кто не любит рекламу, поставьте лайк под этот ролик. Ладно, поехали. Я родился. Так, 5 тыков в каждой главе. Глав у нас 4, значит 20 тыков. Плюс 1. Да, я же говорил 20 тыков. Так, мы сначала ищем тыкву, потому что без тыков никуда. Так, ладно. Так, ищем. Я найду тыкву. Мне тыква нужна. Я сначала обследую одну комнату, чтобы сюда, не дай бог, пропустить. Не пропустить. Пропустить. Дай бог пропустить. Ладно. Надеюсь, никогда больше не... Хорошо. Нет. Какого черта? Такого черта. Так, берем изоленту. Чиним. Так, пароль у нас 2089. Войти, закрыть. Кто не знает, я, наверное... Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Главное, чтобы он не заметил то, что я выбрался из клетки. Зачем я это зачитал? Там же сверху что? Ладно. Б. Погоди-ка. Не ходи-ка. Что-то здесь не так. Все так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Показалось твоей маме, когда она тебя с роддома брала. Так, ладно, продолжим. Лифт, дверь открыть. Ой, лифт, берем нашу пилку по металлу, видимо, она нам сегодня тоже пригодится. О, лом нашел. Подожди, это... О, тыква. Так, ладно, сейчас. Я открою каждый ящик, я прошарю. О, шпилька. Раньше это шпилька была. Ладно. Тут надо все проверить, надо все обнюхать. Мы как нюхач из Майнкрафта. Потому что если не обнюхаем, это будет конец. Так, ладно. Открываем нашу кислоту. Раковину. 2 мне. Хорошо, так, закрываем словарем. Гениальный я человек, хотел сказать это, но в итоге получилось то. Черт! Какого черта такого? Так, у нас есть КРК. Точнее, часть А, часть Б. Да, мы сегодня будем на риске играть, потому что я люблю рисковать. Вообще не люблю рисковать. Так, ладно. Надо проверить, что ли я закрыл. Все, sit down. Закрывайся! Фух, ладно. Ходит наш маньячело. Кстати, он у меня сегодня голый. Кто хочет быть доктором, он может стать. Что-то здесь не так. Я вообще... Хорошо, сидим. Видимо, показалось. Все нормально. Слава богу, он свалил. Так, ладно. Берем, открываем дверь. Хорошо. Так, идем сюда. Вон, да я видел тыкву. У нас есть еще одна тыква. Ура! Мы можем взломать. Черт! Что за шум? Такой шум. Так, ладно. Перед тем, как мы, наверное, уедем, я еще раз проверю. Так, надо все правильно контролировать. Вообще времени миллион мне дают. Подожди, я поднял спецключ. Я даже не заметил. 7. Кстати, там раньше было до 4. Потом уже пропадало. Кто олток и кто это помнит, ставьте лайк под этот ролик. И вообще, ставьте лайк, пока маньяк не поставил эту хрень. Так, если ты успел, то ты крутой. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. И все так.
Видимо, О, показалось. Господи. Я не могу разговаривать, потому что такая напряженка, потому что у меня всегда в сердце такой колотится, как на фоне такой сердцебиение. У меня такое же в реальности. Он нам принес болторез. Так, что у нас здесь? А, тут у нас зафоп. А что у нас здесь? Ничего. Хорошо. Ой. Так, хорошо, продолжаем. Дверь открыть. Дверь открыта. А зачем я ее открыла? Лифт трубой. Я засок поднял. Ладно, Да ё! Дверь, лифт включить, дверь открыть. Готово. Миссия выполнена. Groove job. Надеюсь, мне за это заплатят. Так, тут, кстати, Максима нету, я предварительно проходил все главы. Кто хочет гайд на прохождение. А зачем я это говорю? Я ж ролики, считайте, это одно и то же. Давай, давай, быстрее. Сам открывай. Я туда не пойду. Фух. Так, ладно. Мы сегодня даже будем пытаться проходить на секретки. Да, будем проходить на секретной концовке. Не, ну а шо? Можно. Ну все, мы уже сбежали с первой главы за 6 минут. Где? В Караганде. Так. Вот еще одна тыква. О, найс, у нас уже 3. Еще 2 тыквы осталось в этой главе. Одну я знаю, где находится, а вот третью, последнюю не знаю. Так. Кстати, эта тыква очень похожа на нас. Тут нету. Так, ищем. Ага, огромные пробоины. Что за слово такое? Так, ладно, поехали. Мы зашли. Тут все как-то белее. В 4 главе, в 3 главе все не так. Так. Ладно. Ну все, наверное, на вышке может быть. Ну или в комнате вот этого хрена вонючего. А, вот, да. Но мы вернемся, пройдем главу, хотя я могу выйти. Но мне лень. Да, я такой. Так. Кстати, вода очень нереалити. Может, потому что у меня текстуры очень плохие. Так, ладно. Все, открываем нашу. Адель. Кстати, тут Адель. А не Эмили, кто не знал. Так, сегодня была Ага, вечеринка у подруги. Подруга на вечеринке. Так, ладно. Фу. Я ненавижу рекламу. Кто тоже ненавидит рекламу, ставьте лайк. Ладно, это, наверное, последний гайд на лайком. Поэтому, мне кажется, ставьте лайк за такое открытие. Ладно, перестану. О, еще одна тыква. Тут как-то быстро тыквы идут. Мне кажется, надо проходить всю главу, чтобы получить последнюю. Ладно, гаечный ключ. Поехали. Я не помню, как эту главу проходить. Хотя я ее относительно недавно проходил. Хорошо, у меня есть пистолет. Твою же. Ой, ручка. Я не помню пароль. Мать. Я не шумлю. Нужно вернуться Шум обратно. сам появляется. Потому что тут какой-то хер волосатый пришел. Ой, точнее лысый. Он же лысый. Фрэнк. Да, кто не знал, его зовут Фрэнк. Я крутой, я знаю все про маньяка. Даже знаю, как его зовут. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его Долбаный комнату. компрессор. Кстати, это одно из моих любимых слов. Пока он занят, у меня есть время заглянуть. Ага, 402. Зачем я зачитываю? Запишите себе на голове то, что 402 это правильно, это нужное число. Мне кажется, за это вам нужно поставить. Точнее, не поставить,
А подписаться, а не... Господи. Так, ладно. Господи, это так было быстро. Ой, близко. Чтоб минута, он бы меня точно поймал. Еще немного, я точно бы сошел с ума. Так, ладно, а тем временем у нас появился ночь. Лом. А у меня вопрос к Камиле. Куда она его, блин, засунула? Вот вопрос. Все в каких-то главах тащат огроменные вещи. Давайте в главе Алан. У него же кирка. Куда он ее себе засунул? Мать. Так, у нас есть... Так, открываем. И берем тыкву. Ага, нам еще 2 тыквы. Ножницы берем. Нога! Забыл, мы ж на секретный код... Конченый капкан. Я бы успел. Не, у меня скорость как у Флэша. Я бы такой... Бью, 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 бью. Кого я бью? Пропустить. Я не могу. Наконец-то. Не могу почему-то пропускать рекламу сразу. Меня телепортируют какую-то эту хрень. Купить не хочу, денег много стоит. 60 с чем-то центов. Так, 69 центов там вроде бы стоит. Так, ничего. Так, ладно, мы уже знаем пароль. Почему я так часто говорю слово «так»? Хорошо, будем... Так, надо словарный запас. Берем наш пистолет, ручку. Ручку. У нас есть ручка. Так, нам нужен теперь лом. А что против лома не идет? Правильно, все, против лома нет приема. Поэтому маньяк. Нереально. Она тупая, она просто берет тяжелый лом, ему по голове, а у него сотрясение мозга 10 степени. Хотя у него его в детстве точно нормально. Ты что там шумишь? Я не шумлю, это крысы. Крысы, которые находятся у твоей жирной мамы. Извините, может такое не повторится. А вот шутки про жирную мамашу нет. Надеюсь, ничего не заметит. Ничего он не заметит. Видимо, он слепошар Алексей. Так, погоди-ка. Идет себе всякой крутой. Здесь кто-то был? Так, Б. Так, погоди-ка. Ну, вроде все на месте. Здесь кто-то был? Да, твоя жирная мамаша. Ладно, все, не буду. Ну, вроде все на месте. Кроме твоей. Ладно. Где? Даем, повернись. И почему-то залипание иногда бывает. Вот, тащ, висякой такой. Так, ладно. Все. Да ё-моё, опять так говорю. Ну, видимо, для баланса вселенной. Плоскогубцы. Плоские губцы такие же, как у твоей же... Ладно, я перестану это делать. Ну, а ты не забывай подписываться на меня, потому что я перестаю говорить бесячие фразы. Я вообще не похож. Я вот сам, когда начинал делать... Когда я сам начал думать о своем канале, я говорил, блин, я никогда не буду как эти блогеры. Вот типа, поставьте лайк, это супер. Ладно, вот, например, давайте посмотрим. Я не могу это сделать, но я помню, там было в одного ролика Влада 4, я его раньше смотрел. Так, хватит хейтить меня, я вижу, ты меня хотел захейтить. Но я его уже не смотрю, это понос полный. И после того, как я вижу его ролик, у меня кринжометр на максимум.
Потому что это настолько, господи, для умственно отсталых. Ну и мое видео тоже. Что за шум? Да, ну шучу. Это только для умных в моем видео. Два. Так, ладно. Вот эта дверь была открыта. Сейчас вот такой. Так, погоди-ка. Кто закрыл дверь? Да, он умеет так говорить. Кто не знал. Так, погоди-ка. Так, уже 15 минут ролик идет. Здесь Надеюсь, кто-то он не был? будет длиться так мало времени. Ой, точнее, так много времени. Потому что 20 минут это норма для ролика. Угу. Давай, вали уже, надоел ты мне уже. Я устал его слышать, он просто дебил. Ну, он ничего не видит, потому что... Нет, ему, наверное... Как он мега зрячий. Вот да, он мега зрячий. Кто не знал, он заметит любую шерсть. Вот, например, я его сожрал колбасу. Как он об этом может знать? А вот если пропал, например, предохранитель. Ой, предохранитель. Вот, например, вот я же открывал медицинский ящик. Зачем я сюда поднялся? Ну, видимо, когда я разговариваю, меня там... Вот, например, он не может додуматься отодвинуть. Вот у него этот медицинский ящик. Он не может в него заглянуть, он такой... Погоди-ка! А куда делись гвозди? Вот он уж прикол-то. Так, тут, кстати, раньше был болторез. Кто не знал. Его в самой первой версии. Нет. Наверное, надо вызвать наш лифт. Ты вот так, ага, вот так. Нет. Какого черта? Такого. Вроде бы тут не надо все закрывать, но я все закрою. А то вдруг он же должен к Максиму пойти. К Максику. Кто это там Да, шумит? Макс крутой. Он меня спасет. А я ему за это лайк поставлю. Сейчас он такой, кто это там шумит? Кто? Похоже, я здесь не Дед, единственная кто? жертва этого психа. Так, подожди. Так, еще. Проверяю, процентов ли хватит пройти все третью главу. А ну живо открывай дверь. Опа-на! Последняя осталась. Надо все посмотреть. А ну живо открывай дверь. Ну же дошел до него. Мне кажется, ну Макса, но надо переверить. Знаю, этих разрабов сейчас в жопу мира какую-то засунут, например, в лифте. Там, например, нажмешь второй раз, там выезжает это. Хотя разработчики не заморачивались. Ага. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Так, ладно, я уже не успею. Нужно сваливать через канализацию, пока Это он ж не пароль. вернулся обратно. Мне показалось, или я наступил на капкан? Ладно. Надо сваливать через канаву. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Спасибо. По-моему, давай этот Я не Максим. выберусь отсюда. Ой, я вижу тыку. Кто-нибудь! Погоди. Ага, да. В связи с Я тыку сложившимися хотел обстоятельствами подставить. Ладно. мне пришлось Все, третья глава. Погнали! О, она самая сложная будет. Я это чувствую. Так, ладно. Хорошо. Так. Погнали. Такая умная игра. Так, поехали. Проверка на тыковке. Обязательно. Так, тыковка есть.
Ой, нету тыковки. Так, ладно, сбегаем. Ура, мы сбежали. Так, хорошо. Проверка на тыковку. Ай, ё-моё! Я забыл про этот шум. Что там шумишь? Так, надо проверить. Вернуться обратно в камеру. А, сейчас. Сделаю вид, что Так, ничего. возвращаемся в камеру. Ну, мне кажется, или у меня FPS проседает? Так, берем. Успел. У нас ключ от звенящей двери нет. О, ладно. О, маньяк. Блин, мне кажется, ли у меня реально FPS проседает? Писец как проседает. Ладно, погнали. Так, Так медленно идет, как будто что-то черепаха. здесь не так. Что здесь не так? В твоей жизни что-то не так, боже, заешь. Ну, вроде все на месте. А твоя жизнь нет. Я ее и заберу. Я какой он дурак. Вот нет, реально, он не мог бы заметить. О, все, он смотрел. Прям не могу открыть ящик, как с колбасой. Проверить. Без проверки ничего. Так, это я проверить. Ну, я на всякий, я ж могу сказать про это, а в итоге это все неправильно. Так. О, найс. О, вот это найс. Отлично, у нас есть 11. Наверное, 5 главу мы не успеем уже. Ой, 4. 4 главу мы уже не успеем пройти на этот ролик. Ну, потому что уже каждый план на ролик. Сам заткнись. Вообще, уж такой брутальный, блин. Ну зачем ты опять ко мне? Пошел на звенящую дверь. Лол. Так, погоди. Хорошо. Что-то здесь не так. Твоя жизнь что-то здесь. Ну, вроде все на месте. Так, ладно. Он так медленно реально идет. Во всех главах он очень быстрый. Или только когда он нас заметит. О, господи. Так, let's go, let's start. Так, все. О, господи, тут какой идиот поставил сюда капкан? Я ж его найду, зарублю, прирежу. Так, беру вот сюда, ставлю вот сюда, беру вот это. Лампа. Я знаю эту очень хорошую песню про лампочку, но меня, наверное, за авторские права денежки отменят. Здесь круче. А может, за слово авторские слова авторы забирают авторские права? Ой, точнее, дают свои авторские права и скажут, это мое слово авторские права, поэтому вы не имеете авторские права, поэтому я забираю ваши авторские права слишком много раз. Мы будем проходить все главы на секретной концовке. Я повторяю, чтобы если кто-то забыл за 23 минуты, уже скоро 24. Так, хорошо, надо проверить чудак. Чудак. Так, кто-то в комментах, кто у нас там специалист по словарям? Можете мне, пожалуйста, отправить книжечку? Почему? О, господи, как гениально! Я врезался в стенку, я сесть не могу. Так, нет, мне пока не поймет. Отличное место, чтобы спрятаться. Отличное слово, чтобы заткнуться. Отличное слово заткнуться. Это мы исполним его. Ой, я забыл про капкан, если честно. Мог сейчас наступить. Тихо. Я 3 раза. Что делать? Что теперь делать? Я не вижу. Ах, ты подлец! Это я не могу. Я ключу, не, блин. Заховался у нас тут. Что мне кажется, то, что
Если я буду так же делать, то у нас будет видео как с Дев Парком. Помните Дев Парк? Вторую именно часть, не первую. Там 40-минутный ролик вышел. Не-не-не, я колбасу не хочу есть. Сожру его колбасу, потом получу по таблу. Не, за метлу я получу по таблу. А вот если я колбасу сожру, я получу... Ну, тоже съедобная часть тела. Ладно. Продолжим. Печка, супик варится. Капкан не выставляется. Так, и зачем еще... Да, это точно будет ролик 40-минутный, я вам говорю. Не, блин. Третью главу я реально не помню, как проходить. 7.3.6. 7.3.6. Как это было? Нет. 3. 7.3.6. Блин, 30 раз повторил и забыл. И 6. Отлично. Шутил. Мы будем взламывать хату маньяка Периус Колосс. Что за фигня? О, найс. А, свет. Я с последнюю секунду вспоминаю. Свет. А! Господи, как ты меня бесишь, маньячела. Алло, меня вообще слышно? Показывают по голосовой дорожке то, что меня вообще должно быть не слышно. Что-то здесь не так. Ой, то что было? Вроде все на месте. Ладно. Это если что губами сделать, если вы не подумаете. Вы там ничего себе не придумывали. Вот так и сделать. Вот чувствую, что я поцеловал воздух. О, как пролагнуло. Мне показалось, или... Очень пролагнуло. Хорошо. Берем ключик. Быстрее. Еще ж метлу надо вернуть. Или за метлу получу я по таблу. Я очень люблю рисковать. Я ему сейчас по балде дам. Он мне постоянно, ну заткнись. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Так, я вообще буду молчать. Мне нравится характер. Башки у тебя все не на месте. Ладно. 20 секунд. Ой, какой? 28 минут. Мария. Так, берем магнит. Подожди, а что должно быть в кувшине? Да ё-моё. Веревка? Не, ну как я магнитом выловлю веревку? Моя нога! Где будет это? Отпусти меня, конченый. Давай. Все, мне конец. Попался! Нет! Отвали! Иди в жопу! Как он меня бесит! Я сказал 40-минутная, 45-минутная.
Особенно с такими интеллигентными рекламами. Господи, на это надо интеллект 200+. Конечно. О, да, я такой умный. Где это ж может быть этот енотик? О, пропусти эту конченую рекламу. О, господи, будет фану. Я тебе руки отгрызу, конченая собака. С этого времени я ненавижу собак. Так, что она... Вид, что ничего не Интересно. Что у нас дальше? Открываем ящик, получаем у нас ключ. Ключ у нас от звенящей двери. От звенящей двери мы получим по балде. Ой. Какой балде? По лицу. Так. Фу. Ну что нам делать? Нас опять звенящий дверь. Как он медленно ходит, боже мой, убейте меня. Вроде все на месте. Я устал. 31 минута, это уже не норма. Отличное место, чтобы спрятаться. Вчера это сделал. А где? О, где? О, где? Господи. Вот. Я просто буду отчитывать эти минуты смерти. Просто 12:32 минуты. А, да. Да, уже теперь Погоди-ка. 32 минуты. Что-то здесь не так. Я просто буду молчать. Вроде всё на месте. В следующем полвидео вы вообще не будете меня слушать. Да, ладно, я пошутил. Вообще, братик, как у тебя дела? Какой ты мне брат? Просто подписчик, как у тебя дела? Эх, как жизнь вообще? Что там у нас? Точнее, как там у тебя жизнь? Какие оценки получил? Хорошо, надеюсь. Ну да. Подожди, я увидел тыкву. Но мне надо бежать, поэтому на тыкву нету времени обращать. Там тыква. Ура! Будем спасать Беллу. Погоди. Да, я знаю, как всех зовут. Что-то здесь не так. Он меня уже надоел. Просто убейте меня. 33 секунды. Ой, 33 минуты давно уже было. Ладно, поехали. Знаете, в эту игру очень интересно довольно играть. Когда ты не знаешь, когда что проходится. Это очень интересно познавать и получать по башке. Я нашел ржавый ножик. Так, включаем свет. Так, хорошо. Так, надо все проверить, потому что там такие респауны, но какие-то новые, блин. «34 минуты давно уже миновали. Пока, а я тут умираю, потому что нет слышать голос этого конченого маньяка. Там постоянно такой: так, погоди-ка. Я не хочу. Просто не хочу уже в это играть. Ну ради вас я это сделаю. Потому что вы же должны знать, где находятся сети. Что-то здесь не так.
Я не хочу, честно. Я уже устала делать это. Я делаю это уже как 35 минут. Хотя среднестатистический мой ролик идет по 20 минут. Да, я знаю, такое место. Вот это просто средний идет у меня побольше. 20 минут. А тут уже какие-то 40 намечается, потому что я наверняка это до 40 пройду. Так еще глава Дель, которую я, наверное, на следующую ролик оставлю. Хорошо. Наверное, будет интересно. Мне еще делать аватарку на этот ролик. Считайте, делать премьеру на этот ролик. Кстати, у меня отвертка. Где-то премьеру на этот... Ну, зачем мне? Да, просто... Называю этот ролик «Я вернулся». Потому что, не знаю, сколько... Если там будет месяц, то это назову как «Я вернулся». С новым... Кстати, этот проект у меня называется в приложении, в котором я монтирую наши ролики, он у меня называется маньяк, что Моя нога! Получать маску. Часть первая, потому что я думаю, это на одну часть. Ключ. Да, я заранее готовлю файлы. Какие файлы нахер? Папки, куда я буду ложить нашу игру. Я просто не хочу его видеть. Он просто урод. Моральный. А? Ладно, Так, давайте тебя, погоди-ка. братик. Подписчики. Что-то здесь не так. Братиками мы станем, когда нас будет больше Вроде всё 1000. на месте. В твоей жизни не так. Ты нечистая душа. Выпусти по-братски. Блин, если бы не собака, я бы давно уже забрал. Ладно, поехали. Хорошо. Дверь открывается. Так, поехали. Так, сколько там уже? 38 минут. Здесь не так. Так, хорошо, сейчас глянем пароль. Вроде все на месте. О, господи! Ребята, у меня запись оборвалась. Да, я половину того, что я делал. Ну, в общем, затем я открыл... Я забыл, что я сделал. То, что его призвало. Ага, я выломал дверь. Да, я выломал дверь. Я вспомнил. Я выломал дверь, узнал пароль от ящика. И получил это. Сейчас я получу магнит. Он снова идет. Я его ненавижу. Просто. Ладно, хорошо. Мне кажется, 42 минуты, и я это закончу. Потому что я уже сам не хочу. Начнется глава Адели, я все. А? Если я вначале не найду, то... Погоди-ка. Что-то здесь не так. Так, Ну, вроде все на месте. Б. Идут уже 40-я, почти 40-я минута. А вот сейчас у меня леталич очень... А, я не выламывал дверь. Что я сделал? Раз у меня это, значит, я, наверное, открою... Сейчас я вспомню, сейчас мы тут... Да, я открыл
ящика получу это. Так, хорошо. Я вот этот открыл ящик, который... Вот из которого бутылки сыпятся. Ага. Все, я уже не успею сходить. Так, ладно. Если бы я совершил ту ошибку, то мы бы уже выиграли. Я не хочу на него смотреть. Здесь не так. Я просто не хочу. Я устал. Вроде все на месте. Бы. С самого начала будет смотреть, по моему голосу будет понятно. Такой ля-ля-ля-ля-ля-ля. А сейчас такой ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да. Я очень грустный. Потому что очень много людей смотрят меня без подписки. Но можно это исправить. Просто подпишись на меня. Ведь раз в месяц уходит годный, почти годный контент. Только осталось исправить все с голосом. И вот с графика немножко побаловаться. Ну, потому что меня очень лагает. Но тем временем мы уже начинаем к побегу. Мы ой. Я увидел петельку. Наверное, я тут повешусь уже. Ладно. Я не верю. Ключ. Ура! Наконец-то. Наконец, с помощью... Через столько лет оно началось. Моя Оно закончилось. Так, у меня есть веревка, наконец-то. Собака, сожри мою ногу. Там тыква. Не забываем, мне, наверное, уже это из головы вылетело, я себе напомнил. Хорошо. Дальше у нас глава Адель, но мы на ней закончим уже. Надо запереть. Ну, потому что и у меня тоже сила не вечная. Ну и что? Поиграть в прятки! Так. Давай. Сам ты какой? Сам ты гад. Так. Да, я хочу в прятки играть. Зайчик. Кстати, раньше пошел. Опа. Эти. Ой, ой. Отпусти, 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 отпусти. Больно, о, больно нога. Не пришел, ты сразу бы звонить. Без тыква. Я не хочу опять просраться. О, господи, меня пролагнуло. Вот так. Электричество. Бежим скорее! Так. Нет, я тебе не помогу выбраться. Лифт включен. Уже. Давай, побежали. Да, блин, лень. Я решил второй раз лифт вызвать. Наконец-то все. Кстати, рычаг на таком же спавне. Такая. Кстати, а у меня появился вопрос. Кто хочет проверка мифов в метели? Напишите свои мифы в комментах. Фух. Ладно, поехали. Привет, Белла. Меня зовут Белла. Так, хорошо. Фу, да я сразу уже, я устал. Я говорю. Но, наверное, мы сегодня, наверное, вот на вот этих прекрасных стопах закончим. Я хочу в другой канале оказаться за Алана. В 4 главе мы играем за Алана. Спасаем девочку от Как Гарри. же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами, но меня не трогайте. Следующая Я уже глава. взрослый человек. 15 Могу минут я сама на это решить, что мне потратил. делать. Ну ладно, утром ребят. Баг.
наверное, мы на этом закончим. Но с вами был я, Егор. Давай, Клава, грузись. Это была метель. Кстати, там сверху логотип. И закончим на такой прекрасной ноте рекламы. Я желаю вам удачных выходных. Потому что это выйдет. Желаю вам заранее удачных выходных, потому что ролик точно будет не месяц. Через месяц снова выйдет. Всем удачи. Всем пока-пока. Пока-пока.